Всем здрасте. Значит, черетига. Поставили хлопцу новую рейку. Через 3000 начала тарахтеть с правой стороны. Вот у меня была другая рейка. Достал я правую запорную втулку. Видите, какая всего втулочка стоит. Стоит вот так втулочка. Сверху сальник. Вот мы уже купили новый сальник. Значит, что мы хотим сделать? Мы хотим эту втулку сделать вот такую, удлиненную. На всю длину вот эту. Вы поняли? Вот на всю вот эту длину. Отдадим токарю. Он нам или с таким бортиком сделает, или проточит и так все, чтобы площадь вот эта зацепа была больше, и сделает втулочку. И потом покажем, как. Я думаю, что на месте мы заменим, не будем ее снимать полностью, рейку, а на месте открутим. Придется снять тягу, соответственно. На месте открутим эту, поставим. И будет она ходить хорошо, потому что, сами видите, 3000, именно 3000. И начала она тарахтеть, здорово. Приедет на замену, я вам продемонстрирую. Это забацали нам втулочку такую. Это родное. Так, вот это китайское несчастье с новой рейкой, которая проехала 3000. Сейчас я хомутик сниму пыльник. Надо снять тягу и будем пробовать тогда выкручивать этот. Выбили наконечник. Сейчас будем пробовать снимать это все дело. Одну, это нет смысла даже менять. Так, сняли тягу, открутили. Открутил вверху. Я покажу. Вот болтик крепления трубочки. Верхний попустил. И вот этот сейчас выкручу полностью. Это крепление сниму сюда, и у нас будет доступ к самой запорной втулке правой. Ну, по идее, так во всяком случае хочется. Вот так разогнул эту правую скобу и вытянул. Значит, Ванька прихимичил ключик с гайки, с гранаты. Ну, кто его знает с какой. Она цельная, с шайбой. И чтобы выкрутить на месте. Сейчас придумаем лоточек, чтобы слить же аккуратно масло. Ну ты думай, а я пошел курить. Давай. Ты уже вставил, одел гаечку, да, туда? Да. Давай, ключик. Главное сорвать, оно потом пойдет рукой, по идее. Потому что надо же будет подставить все дела, чтобы не дуже оно и легко, да? Ого! Это выскочило. Ага, сорвал. Так, сорвал. Затянуто здорово было. Так, сейчас давай мостим тогда наши дренажики. переверю. Переверишь? Да, пошло. Хорошо. Ай. Так, а что оно у нас не потекло, ничего? Не течет ничего? Нет. Ладно, пусть тогда... Я готов тебя расстроить, друг. Че? Не такая. Вообще не такая. Блять. Так, ладно.
Так, немножко не такая пробка, не такая конструкция, сделана по-другому. Сейчас мы отвезем, переделаем эту. Рейка новая аж была, видать, более новей конструкции. Сейчас будем химичить. Нет такой. Нет такой. Вот сальник стоит там, поджимается просто пробкой. Вот. Вытянули, у нас даже капля масла не упала, что очень радует. Сейчас поехали перетачивать, делать втулку и будем собирать. Его хоть бери-то сразу на новую рейку так делаем, ну гарантия ж. Выточили нам втулочку, тоже сделали разрезную, конечно, хотелось бы не так. Я что-то планировал, что он здесь снимет чуть-чуть, чтобы сделать бортиком, как на этой. Ну, плотненько, красиво, я уже попробовал. Сейчас закручиваем. И все. Все у нас готово. Стучит, конечно, советую лучше и здесь чуть-чуть проточить и сделать, чтобы бортик был. Потому что совсем чуть-чуть износится втулка, и вал просто будет доставать здесь до края и будет же опять стучать. Мы уже не будем переделывать, времени нет. Короче, как-то так. Все, собираем. Сколько у нас пошло времени? Че? Ну, 2. Да? Час, если отнять то, что я катался кто и делал эту пробочку, ну, ключик. Ключик. Грубо говоря, 2 часа с 5 перекурами. И... Не убирай. И все у нас получилось. Такой получился видосик небольшой. Все, мужики, всем удачи, всем пока.